нас сегодня прохладно. Эти дни такая жара стояла. 35 было в тени. Все сухое, земля сухая, присухая вообще. Сегодня у меня ночью вылезли курицы. Ветром открыла дверь, не закрыли снова. Нагребли вон мне на грядках тут паразитки. Я вчера здесь полола. Проболели всю неделю, подхватили ребятишки ротавируску. В общем, дети-то легко переболели, а взрослые очень тяжело. Вот уже неделя, я еще в себя прийти не могу. Поэтому сильно ничего не делала. 2 дня вообще ничего не могла делать. Юля тут мне день полностью были у нас и управились, и вот зять тут грядки мне прополол. Это я уже вот на 2-й раз полола. После него уже снова трава тут наросла. Дорожки пропалывала. Он только грядки так немножко прополол. И с Юлей они в тепличке тут перец. Здесь вот тоже курицы у меня поорудовали. Сейчас надо все тут прорыхлить. Трава растет как на дрожжах. Вот за неделю буквально снова наросло. Ну, дорожки вот сейчас, что были не прополоты, как я 1-й раз, когда пропалывала их. Вот, а на 2-й раз уже здесь не пололись дорожки. Я вчера вот отсюда дошла. Вот осталось немножко. Сейчас буду полоть, пока не жарко. Картошку нанимала огребать, потому что у самой силы нету. Вот. Ну, сделали быстренько. Отдала 1000. Еще яиц там дала 20 штук. То цвет уже набирает картошка. Как раз вот сейчас будет дождик. Ну, дождь прошел так. Чуть-чуть смочила. Не сильно. Хотя бы жару немножко убрала. Очень жарко было, душно, воздух до того был нагрет, что просто все плавилось, пластмассой пахло. Эти все профлист на крыше так сильно нагрелся, прям даже вот запах был плавленного. Буду сейчас наводить потихоньку порядки в огороде. Правда, еще пока селенок не хватает, но все равно делать нужно. Все равно. Свекла взошла у меня очень часто, поэтому вот сегодня так, пока не жарко, куда-нибудь часть подсажу, подправлю грядки вот здесь. Нарыли мне тут, похозяйничали. Помидоры тоже уже нужно пасынковать снова, перевязывать. В общем, болеть нельзя. Работа сразу вся встала. Теперь надо будет наверстывать. Сегодня Антон привез мне тут, купил корму, гранулы, 2 мешка овса и мешок пшеницы. У меня еще есть немножко овса, а пшеницу я вот сделала в бочку сюда, пересыпала. Здесь у нас как погреб идет для картошки. Вот. Прибиралась здесь, еще не доубиралась. Надо будет. Тут вообще было не пройти. Сейчас буду дробить. Это уже сегодня последнее высыпала. Сейчас надроблю. Почистила у цыплят. Вот таких 2 ведра. Отсюда все выскребла. Сейчас налью им еще воды и сухого кину. Не нужно будет грестись. Буду зернышки там выбирать.
наелись, успокоились. Ветер поднялся. Дождик немножко пробрасывает. Ветер у нас закончился. Дождик потихонечку капает. Не сильно такой мелкий-мелкий. Ну, такой еще лучше, зарядил бы на всю ночь. Земля очень сухая. Так вот, пыль все-таки прибила. В общем, видео у меня собрала я из нескольких дней, потому что как-то снимать не получалось. Поснимаю немножко на день, видео не насобирала, так и остается. Вот решила сегодня собрать там сюжетики и сделать вам видео. Вот. Эти дни, как я говорила, жара у нас стояла, вообще солнцепек. И вот сегодня хоть немножко освежила землю. Грядочки все дополола, вот ветром разбила мою клумбочку. Раскидала. Здесь цветочки тоже все прополола. Это вот курицы у меня, которые паразитки вылезли, общипали тут мне капусту в прошлый раз. Здесь Алена вчера прополола батон, и здесь тяпочкой протяпала. Вчера уже домой зашли в 10 часу, вернее не домой сначала, в баню, потом домой, потому что днем до 8 часов вообще в огород не выйдешь. Очень жарко было. Сейчас прохладнее. Пойду в теплице работать. Помидоры уже у меня тут лес. Вчера вечером немножко тут поливала, когда обработала. И сейчас там часть. Вот. Буду здесь работать, пока не жарко. Очень много пасынков, отростков. Помидорки уже висят. Ну что ж, буду работать. А вас жду на Яндекс.Дзене. Переходите на наш канал. Ссылка будет в комментариях. Увидимся в следующих роликах. Пока-пока.